Вообще, да. Он такой слабенький. Я натяну. Смотрит на нас. Ой, какой здоровый, да? Ой, я его боюсь. А ты кинь Ярик не сюда, а вот туда в сторонку. Ой, смотри. А нет, тебе морковку дали дядя. Вообще. Эй, заяц, возвращайся. Давай скину. Не надо, Ярик. Боже, как собачка. Мама, давай зайчика заведем. Давайте заведем себе зайчика.